Итак, рисуем. Poco из Brawl Stars. Или черным, или темно-синим. Рисуем 5 клеточек. 1, 2, 3, 4, 5. И снизу снова 5 клеточек. 2 ряда по 5. Следующий ряд снизу 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Дальше. Первую рисуем сначала. И теперь 5 клеточек через одну. И завершаем шляпу, тоже 11 клеточек. На следующем этапе берем светло-желтый. Снизу рисуем 3, вернее, первую пропускаем и 3 рисуем. Здесь первая клеточка, я ошибся немножко. Дальше 3 пропускаем и снова 3 рисуем. Дальше от этих желтых рисуем одну клеточку вниз и от нее вправо 2 пропускаем, 1 рисуем. 1 пропускаем, еще 1 рисуем. Пропускаем 2 и еще 1 рисуем. Повторяем то же самое. Следующий ряд полностью разукрашиваем 9 клеточек. Дальше от этих 9 внизу первую пропускаем, 2 рисуем. Три пропускаем и снова 2 рисуем. Еще один ряд снизу, рисуем 5 клеточек по центру. Дальше черным разукрашиваем этот квадрат и этот квадрат. И еще одну клеточку, здесь у нас 3 по вертикали, последнюю разукрашиваем. А эти клеточки, 1, 2, 3, 4, разукрашиваем или фуксией, или красным. Если вам понравилось, поставьте под видео лайк, а в дальнейшем будем рисовать большие рисунки Brawl Stars.